мини-лавина, камнепад. Жук. И камни покатились туда, к низу. А Ритка уже внизу. Да. Снега выше бубенцов. Все как полагается. Спускаемся. Сейчас будем одевать лыжи. Видите, первое солнышко уже начинает греть. Это радует. Где-то весна. Да, конечно, ты устала по такому сугробу. Пошли вперед. Так. Итак, первая вылазка. Правда, она небольшая. О, промоина сразу тут. Фу, сюда не ходи. Привет, друзья! Ну что ж, очередная вылазка. Ну ты что туда лезешь? Иди сюда. Не ходи туда, видишь, ведь промоина. Снега, море. Скоро весна, в лес охота. Итак, идем. Тяжело, но идем. Снег очень глубокий, прямо валится. Прямо будь здоров. Вот так вот. Даже на лыжах нас-то нету такого твердого хотя бы снега. Очень сильно все это тонет. Но все-таки идем. Идем в лес, охота. А когда я эту тропу протопчу, это уже она будет твердая. В следующий раз идти будет просто и легко. Пока что будем пробивать. Идем. Вон она, промоина намокает, сразу видно. Следующая там Ритка у меня булькнулась. Но все же ей на льду лучше, чем где-то в сугробах. Забираем лыжи и идем дальше. Давай, давай. А дальше это тупик, да, Ритка? Сугробы-то здоровы. Давай, сейчас буду топтать, а ты тихонько за мной. Ну ничего, может нынче будет наст. А если будет наст, по лесу ходить будет совсем другое. Так, одеваем лыжи. Опа. Все, вылазим. О, на лыжах-то, конечно, другое дело. В лесу сейчас без лыж, что без ног, никуда не уйдешь. Получается, сколько-то шел, брел с той стороны. Туда в лес. Потому что тут непроходимо. Думаю, туда в лес зайду, там что-нибудь где-нибудь проход найду. Не. Один валежин. Идти тяжело. Решил возвратиться. Там я одно местечко приметил. Там и приземлюсь. Посижу, отдохну. О, обратно-то совсем другое дело идти. В общем, шел и увидел вот тут такое классное местечко. Прям такие болотица. Там дальше идет река. Я пришел с той горы сюда. Перешел через реку, через мостик. Прошел по поляне. Ушел туда в лес дальше. Но там оказался для меня тупик. Я вернулся обратно, и вот под елочками такое супер местечко.
Мне оно приглянулось. Думаю, тут разжечь костерок самое то. Хотел разгребать, но смысла сейчас нету, потому что снега по пояс. Я думаю, маленько притопчу, а там сколь ногами выгребу. И будет нормально все ровненько. Ну хотя тут на окраине леса, возможно, и снега немного. Невозможно, а в лесу все равно меньше снега. Не, немного снега. Это радует. Это нам уже на плюс. «23 февраля прошло не зря. У меня новый рюкзак. Так что праздник мне в плюс. Вот так повешаем. Топорик. Хопочки. Так, готовим дрова. Вот такой костерок-шалашик. Я его сейчас заложил. Он будет потрескивать, тихонько разгораться и греть мою душу. А я сижу вот в таком, как в шалашике. Меня тут маленько прикрыло. Тут я повесил рюкзачок. Тут у меня топорик. Там такая вот елочка. Сидим. Что у нас тут? Ага. Котелочек.
Так, попробуем. Поставим чаек. Рогатинку делать не стал. Стоп, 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 стоп. Так дело не пойдет. Опа. Так, сейчас палочку вырублю. Так. Опа. И все. И так над огоньком можно спокойно держать. Кипятим, чаек. Хотя что его держать? Поставлю я его вот так вот. Вот и все, пусть он у меня стоит. Пока кипятится чай, достанем кружечку. Дальше. Это у меня пакетик. Есть у меня Иван-чай. Вон он, видите какой? Вот он, какой красавчик. Так, сейчас мы его в кружку. Раз. Все, вот столько будет достаточно там. Все, ждем кипяточек и заливаем. Зашумел. Значит, сейчас будет готов. Все, пар пошел. Красота. Так. Все, кипит всю матушку. Опа. Так. Чуть не упала кружка-то. Снег-то сразу все протаивает. Ладно, ждем, когда запарится, и будем пить чай. Так, сахарку. Раз. Закручиваем. Ух, он сейчас быстро. У меня ведь отстает-то. Отстынет на снегу-то. Все, размешиваю и пью. Опа. Под попу что-то бы еще. Было бы вообще хорошо. Ну ладно, так. На елочку наклонимся и все удобно. Всем приятного чаепития. О, какой он ароматный. У Иван-чая все-таки вот такой вот он фруктовый вкус. Вот я пью. Чувствуется вот аромат вот там то ли апельсинки, то ли там нектаринки. Что-то вот все вот это вот какой-то цитрусовый такой привкус. Очень вкусно. Хорошо. Ритка у меня там легла, отдыхает. И мы отдыхаем. Нам еще путь обратно. Подложить, наверное, на дров. Сейчас чай допью, еще дров подложу. Посижу маленько. И в путь дорожку. О, хорошо. Ну и все, будем собираться. Чайку попили, маленько еще подбросил костер. Пусть еще погорит, душу порадует. И пойдем. Так, костерчик. Тут лыжи. Ритка тут балдеет. Но
Слышно, где-то у меня гость. Ну-ка, где-то дятел. Где-то дятел. Затих. Слышно, где-то он там тюкаться. Тюк-тюк-тюк-тюк. Вон он надо мной. Размеренно так, не торопясь. Тюк-тюк-тюк-тюк. Жучка ищет. Вот это вот на наклоне стоит, вот она там. У меня камеры-то нет такой, что приближать. Только такая, то бы я сейчас приблизил, и все бы видно было. Ну да ладно. О, все, улетел. Он на ту елку сел. Сидит. О, шишку ли кого ли он там. Они что, тоже шишки, видимо, клюют. Раз, на другую перелетел. Но вам-то не видно далеко. Ладно. Когда-то будет камера. Точно шишку вон, ага, там теребит. А сейчас же весна, солнышко пригревает. Шишки на елке раскрываются. Им надо семена выпускать. И по ветру, весной же ветра сильные. И по ветру все вот эти вот семена из шишки разлетаются по всей площади. И потом уже с весенней водой, когда они в землю врастут, о, обратно летит. Так вот, шишку в зубах держит. Оп, раз шишку положил, все, эх, выпало на нем. Вон упала только что к низу. И вот эти семена, когда они весной с талой водой прикоренятся, и все, вырастает новая елочка. Ладно, я пойду собираться. А ты что там спряталась? Пошли, Ритка, домой пойдем. Хватит. Да, Ритке-то, конечно, тяжело. Уже по такому-то. А мне мило дело по натоптанному. Айда только пошел. Да глубокий нынче снег. Очень глубокий. Вон, видите, Ритка тонет. Ей тяжело. Шлеп-шлеп. На этом все, друзья. Мне предстоит сейчас выход в эту гору. Обратно я уже шел совсем с другим настроением. Но после зимней спячки чувствую, да, надо восстанавливаться, почаще ходить, чтобы легкие работали, чтобы ноги не забивались, а то все ноги забились. Будем ходить. Давайте. Я желаю вам всем наикрепчайшего здоровья. Любите друг друга, прощайте друг другу. Будьте всегда добры. И еще полдня лесного жителя прожито. Всем пока-пока.